Так, мы в эфире, кажется. С вами подкаст «Войти в IT» на канале Интернет. Сегодня с нами дизайнер Адам Костоев, я Ислам Археев. Сегодня у нас знаменательное событие. Будем редизайнить сайт МГУ. Давайте начнем сразу. У нас полчаса. Будет спидран по дизайну. Давай сначала на МГУ сайт взглянем, как он выглядит, что с ним можно сделать, посмотрим. Так, Вот ты расшаришь? да, я расшарил. Посмотри, видно у меня, нет? Зайди на сайт. Вот, видно? Сейчас видно? Да. Так, вот этот сайт, который мы сейчас, постараемся реанимировать. Хотя, конечно, сложно такое, легче похоронить и что-то новое сделать. Так, Ислам, что ты думаешь, что здесь не так? Да здесь Чего начать? все не так. Знаешь, что здесь особенно не так? Вот хочешь приколоться? Я Давай. недавно заметил. Видишь, вот большой глаз значок. Как ты думаешь, что это такое? Угадай. Это версия для слабовидящих. Отлично, ты молодец. Смотри, мы зашли, Да, и я стал хуже видеть этот текст. То да. есть при обычном варианте я еще его видел, для слабовидящих я уже его не вижу. И еще что интересно, если я захочу увеличить, вот здесь специальный пункт, если увеличить буквы, да, для слабовидящих, Ага. если я ее нажимаю, у меня увеличивается чисто эта панель, все остальное на месте остается. Ну, даже Что это так. такое? И еще значок трубки, обычная Ага. версия сайта, и стрелка вниз. А что это значит? Ну, просто типа вернуться к обычной версии. Вот. А почему трубка? Зачем Ну, трубка-то? нам с Позвоните тобой нам? не понять, это сложный философский вопрос, наверное. В Интересно. общем, есть где-то я здесь нащупал старую версию сайта, я уже даже не помню, где это Мгм. было, не хочу вспоминать. В общем, кошмар на кошмаре. И как вот это вот все сейчас исправлять? Как вообще я работаю? Так, я могу расшарить, или же ты расшарь нашу фигму, чтобы все видели, да, я буду работать. Так, Ты сейчас. можешь расшарить скрин? Так, и время. Кто будет засекать? Я себе поставлю таймер. Сейчас 7:39. Сначала разберем сайт, а потом начнем делать, правильно? Да-да, все по порядку, потому что очень важно разобрать сайт, прежде чем собрать новый. Так. Так, я пока еще не вижу. Так, тебе нужна фигма? Да, мне нужна твоя фигма, скажем так. Вот. Все. Подожди, а что-то у нас не видно её. Так. Я вставлю сюда скриншот. У нас не видно фигму. Фигма не видно у нас? Нет. Почему? Не знаю, Кстати, сейчас да, посмотрим. тоже не видно. Программка не хочет. Так, в общем, в прямой эфир. Страшно, когда прямой эфир слишком гладко проходит. Вот это то, чего не должно происходить. И я надеюсь. Так, те, кто подключились, валикум ассалам, вот Мухаммад Аздоев, Ибрагим Аулиев, Адам Гарахой и все остальные, кто даже не написал комментарий. Ждем от вас идеи для сайта, если вы уже думали над тем, что бы вы хотели видеть вообще в сайте университета, любого, как бы по умолчанию, что там должно быть, да. Ну, из необычного. Обычные вещи мы понимаем, там, да, какие должны быть вкладки и так далее. Мне бы хотелось услышать от зрителей, может быть, они знают о проектах, которые там есть в других университетах, которые привлекают молодежь тем самым, да, этими проектами внутри университета. Может быть, какие-то научные проекты, внеобразовательные проекты и так далее. Может быть, там, не знаю, дизайн интерьера крутой, может быть, там крутые преподы, может быть, крутые направления. Все, что вам приходит в голову, можете делиться в комментариях. Мы это все почитаем, посмотрим и также будем обозревать. Так.
Ну, фигму давай я сейчас открою вкладки, тогда у нас все будет нормально работать. Открой нам снова сайт. А, ты хочешь скриншот просто туда, да, поставить? Сайт. Ну, я бы, да, поставил скриншот, и почему-то я тебя опять не вижу. Переименуй, Сейчас. пожалуйста. А, нет, не вижу. Переименуй, пожалуйста, Всё. файл, Ну, чтобы я его распознал. так, давай назовем его info. Новый сайт. Правильно же? Вот, share. Так, это стрим, вот. Сейчас мы его видим. Ты зашел? Сейчас сюда скину этот скрин. У меня еще не этот самый, не подгрузилось то, что ты поделился. Так. Как ты НГУ назвал, да? Да, я туда сейчас сделаю скриншот сразу этого сайта. Мгм. Мы там будем смотреть, что к чему. У нас главная страница. Так, окей. Посмотри запросы, я тебя отправил. Есть, вижу запрос, подтверждаю. Сейчас будем ремастерить, редизайнить и все, что можно с этим сделать. На самом деле, я вот не сильно понимаю вообще, чем они руководствовались, когда делали вот такую шапку. Вот этот логотип, который, ну, я не знаю, скорее герб даже, не герб какой-то. Очень странная работа на самом деле. Здесь все прям Смотри. очень плачевно. Почему у них так? Онлайн-прием заявлений абитуриентов, вопросы к приемной комиссии. Это вообще, по-моему, в один раздел можно было засунуть. Вот эти две большие. Ну да. Не путать человека. Тут выглядит как два пятна больших. Еще у них Так. есть институт дополнительного профессионального образования. Это тоже не очень понятно, что это такое вообще. Можно зайти посмотреть на сайте. Так. Сейчас мы откроем и посмотрим, что это такое. Мы знаем, что это такое. Так, ты сделал скриншот только верхней части. Давай-ка мы поставим весь скриншот. Готовил его во всю красу, короче. Так, давай, Ислам, раскидаем его на разделы. То есть вот этот бардак, его нужно хотя бы по ассоциациям раскидать, потому что, ну, как это все привести в порядок, если я даже не могу представить, сколько здесь вообще всего разделов. Здесь есть, например, про прием, здесь есть, что еще, новости какие-то, контакты, видеогалерея почему-то есть, простой галереи не вижу. Последние новости еще есть. И вот эти вот, что за кнопки в конце стоят, веб-камера. Да, вот эти Форма вещи, большая. насколько я знаю, типа их обязывают вот эти все штуки на главную страницу пихать, но не обязательно в таком виде, насколько я понимаю, это можно То было есть не бы. обязательно в таком, да? Мгм. Вряд ли, конечно, в таком виде, там на ГОСТах, наверное, более-менее все-таки в порядке было бы это все. Мгм. Так, и у нас первым сделаем, давай, ну, главный экран. Давай просто распишем, в каком порядке у нас все это будет располагаться, как мы с тобой представляем это. Так, ну, главное, пусть будет главное. А за ней у нас что идет, как думаешь, что у нас после главного будет? Ну, блоки ты имеешь в виду, какие-то новости, Да, проекты, чисто пока что может внутри заинтересовать. блоков мы еще потом поработаем. Давай, Нам давай. сейчас главное. Так, главное потом, ну, стандартно идет новости, но вот я не уверен. Что ты будешь новости? Нет, что я здесь заметил. Потом идет у нас галерея зачем-то. Ну, может, интересно, может, нет. Это все классика.
Да, у них это видеогалерея. А еще и Видео. да, видеогалерея. Так, Какие-то непонятные рубрики абитуриентам, студентам, выпускникам. то есть, ну, в принципе, вот эти три... Если бы я, например, ну, как это я вижу, да? Господи, Если бы как я это хотел плохо. поступить, я бы хотел, чтобы только эти три рубрики и были на сайте. Всё остальное неинтересно. Ну вот смотри, вот мы как бы перед этим с тобой какие-то референсы, да, там постарались накидать Да. и подготовиться в этом плане. То есть мы сегодня сделаем чисто главную страницу и какой-то брендинг сделаем, так скажем, в этой главной странице. Скорее там будет wireframe, да, как мы договорились, потому что невозможно там за полчаса придумать новую идентику сайту, новую идентику университету Согласен. и так далее. Мне У кажется, меня если ты делаешь типа сайт университету, если сам университет интересный, прикольный, и там туда хочется поступить, и хочется там учиться, его закончить, то это задача больше университета, а не сайта, да. Поэтому нам нужно подумать над контентом, который мы бы хотели увидеть в университете, да, так скажем, воображаемый ИНГУ сайт, который, допустим, нам, как молодым еще людям, было бы интересно посещать, находиться там, может завести какой-то там блог, не знаю, личный кабинет, просто посещать там время от времени, скажем, там раз в 2 недели даже или в неделю. Это и будет очень хорошая, мне кажется, посещаемость по сравнению там с сегодняшней. И сам сайт, он должен быть привлекательным не только для молодежи, там не надо какие-то граффити, да, рисовать, и, и всяких там анимешников и так далее. Нет, но он должен быть понятным, интересным, модным в каком-то смысле, да, современным. И мне кажется, он должен именно иметь понятный, полезный контент. В чем-то прикольно, может быть, даже если это внеобразовательный контент. Вот, мне так кажется. Ну, что есть современность? Вот здесь у меня, конечно, я в ступор вхожу, потому что если прям современный делать, там такой трэш начинается, там такие кривые нарушения всех мыслимых и немыслимых правил. То есть в основном ты умышленно пытаешься раздражать зрителя, чтобы он обратил на тебя внимание в первую очередь. И боюсь, что при таком подходе это сайт будет не университетский, а нам все-таки надо какой-никакой строгости придерживаться, классики, и Мгм. давай будем, Ну, давай. по пути, короче, думать. Так, для начала, ну, с фрейма все начнется, все начинается с фрейма. А, Десктоп и стандарт, пусть будет десктоп, в общем, 1440. Постараемся вот что-то сюда вписать. Так, вот логотип этого сайта, не знаю. Ну, смотри, давай покажем Короче, референсы, которые мы накидали еще. а попробуй Там показать у интересные себя. референсы есть. Давай, я сейчас скину их. Так. Так, выпишем заголовок, самое главное. Вообще я предпочитаю вот так вот делать. Вот здесь будет заголовок. Все. И еще. Вот у меня фон, кстати, светлый. У тебя он тоже светлый получается? Да, у тебя светлый. А А, что, если я темный ты сделаю у имеешь в виду тебя? Figma? Да, да. Мы Что, если сделаем. я затемню немножко? У тебя У он меня тоже тоже поменялся. потемнеет. Да. Ну, пусть лучше так будет. Ты не против? А Да, то я пожалуйста. не вижу, где одно начинается и заканчивается другое. Так, а, на главное, как ты думаешь, Ислам, что должно быть? Но Заголовок? главное, да, давай сейчас я покажу референсы, и мы там от них уже будем Должны же мы прессоваться. знать, о чем этот сайт, куда мы пришли вообще. Ну, Скажу естественно. сразу, вот тем, кто еще не сталкивался на полном серьезе с дизайном сайтов, да и вообще, в принципе, с дизайном, поиск фотографий, ну, у меня при всем своем опыте на это как минимум одна ночь уходит. Если бы я сейчас делал бы на полном серьезе, да, этот сайт, только попытка подобрать что-то уже из интернета у меня бы заняла ночь, но я бы даже так делать не стал. Я бы взял свой фотоаппарат, подождал бы подходящую солнечную погоду. Вот даже на этой открытке у них более-менее такой рендер. Это явно видно, что рендер. И тот выглядит как-то выигрышно, если его еще оформить красиво. А так брать с Яндекс.Карт фотографии, это, конечно,
ужасно. Я пробовал, не пробуйте. Так, Ислам, что дальше? Где референсы? Не вижу. А, вот, закидал. Что Давайте можно посмотрим здесь референс. посмотреть? Смотри, здесь, те сайты, которые мне более-менее понравились и на которые я бы хотел бы сделать похожим, будущий сайт, так скажем, МГУ. Это вот есть МГТУ, да, имени Баумана. Это такой инженерный университет больше. Здесь создаем инженеров, у них там лозунг такой. У меня есть Просто сам сайт сертификат. очень понятный. У Так, тебя сертификат чего? Что за и сертификат? МГТ. Курсы проходил при МГТУ имени Баумана. Ну, Ну, смотри, у нас немножко времени остается, на самом деле. Давай, у нас 20 минут. Так, Поехали. Делаем, сразу начинаем с сайта. Смотри, у нас есть референсы. Я думаю, может выбрать какой-то shift, такой более-менее спокойный, ну, даже, так скажем, современный в чем-то. Или как тебе кажется пусть будет правильно? Хельветика. Давай начнем с Давай самый Хельветики. доступный shift, окей. Хельветика, я предлагаю. Почему? Хельветика Потому что это он бесхарактерный, он ни на что не намекает, и тебя он не будет отвлекать и мешать. без Ты всегда характера, окей. можешь. Не, ну он Он, нашумевший, это революционный такой шрифт, он на самом именно деле. этим, там целый фильм есть Хельветика, можешь посмотреть. Его в Швейцарии постоянно путают две страны, короче, создали. И его цель как раз и была, чтобы он ни на что не намекал, чтобы он был таким очень нейтральным. То есть он будет Ну, тем, кем ты захочешь, называется. вот Вот. мне показалось, что было прикольно сделать сайт, ну, не такой, не типичный, как всегда делают, вот шапка у них там поступающего, участница. Я больше его вижу, ну, таким сайтом именно не то чтобы молодежной, движухой, да, там, или чем-то таким, но в то же время, чтобы он был не совсем обычный, да, не как обычно их там клепают, все друг на друга Мгм. похожими. И даже МГТУ там хоть как старался там что-то сделать интересное, все равно у них получилось как у всех, да. Ну, по крайней мере, там они освободили свой сайт там от каких-то подложек, обложек, супер там точных или этих, не точных, а этих крупных линий, да, и так далее. Все равно он стал похожим на все остальные за счет вот этих шапок, за счет этих рубрик, так скажем. Мне кажется, можно было бы сайт сделать немножко молодежнее, интереснее за счет правильных рубрик на сайте и больше свободного места дать этим рубрикам. То есть, если мы сейчас будем говорить, вот делаем сайт, допустим, да, вот берем фрейм какой-нибудь, берем там 1920 на 1080, давай его сделаем, потом будем расширять. Так, Shift есть, а Helvetica? У меня, по-моему, есть. У меня Да, тут, у меня есть, почему? Должен быть. я его недавно только устанавливал, только когда мы начали над сайтом работать. Я просто сейчас через веб-версию работаю. Давай попробуем. Сейчас, Так, университет. Есть такой сайт, помнишь, ты мне показывал, прикольный сайт, где можно посчитать размер текста, который тебе нужен. Он TypeScale назывался. да, да. Но это если есть Можно даже... проблемы, например, со скейлингом, вот, соразмерность основного текста против заголовков первого, второго, там, и так далее уровней, то этот сайт очень помогает. Но вообще тем, кто разбирается в этом, он, в принципе, не нужен. Я бы его рекомендовал вот, для тех, кто прям начинает. А так есть методики, по которым можно быстро посчитать, рассчитать. Если вообще просто говорить, там, умножаешь в 2-3 раза каждый раз, и все. Главное, чтобы у тебя там заголовок первого уровня в 3 раза, например, больше, второго уровня в 1,5 раза, и первого уровня ты, например, таким же оставляешь, и жирным делаешь его, и все. Вот можно так. Суть в том, чтобы ты глазом сразу чувствовал, где у тебя один размер, а где второй. Не должно быть так, чтобы у тебя были два похожих размера, но они не были бы одним и тем же. Очень сильно контраст должен читаться. Главное правило – это контрастность. Ну, давай мы будем параллельно делать Так. и общаться, потому что у нас времени вообще немножко. Так, что у нас здесь? Типа картинка должна стоять. И если бы мы здесь поставили вот такую вот круглую, как в примере, можно так, можно еще, у меня такая идея была, сделать
что-то овальное, раз уж логотип у них примерно плюс-минус, и Да, у уговорить них их логотип сменить его не овальный. получится, да, соответственно, если гора к Магомеду не пойдет, то Магомеду придется идти к горе и сделать что-то такое. Ну, я Но думаю, это если вообще не они важно. более свежо посмотрят на сайт, они могут и от этого логотипа отказаться. Мгм. В свое время Ювентус, например, отказался от этого овального логотипа. Правда, он у них вертикально овальный был. Сделали они вообще прям редизайн революционный. Правда, потом за ними никто там не последовал. В итоге, ну, это футбольный клуб. Они в основном герб у них вместо логотипа. Ювентус, итальянский Мгм. клуб, он изменил на букву J просто. У них с буквы J начинается слово. Название. Так, Ислам, главный скрин, картинка, надпись. Тебе не кажется она слишком мелкая для современности? Ты знаешь, что Ну, сейчас увеличивать, типография с пожалуйста. ума сходит в наши дни. Давай будем все делать большим, свободным, максимально большие зоны. И еще не делай вот так вот. То есть не используй контент для текста. Если ты пишешь заголовки, лучше сразу пиши одним кликом, то есть, как тебе сказать, Да, это двумя щелчками вот здесь в уголке можно поменять. так. Таким образом я смогу всегда менять его, и оно все не будет спускаться вниз или вверх, видишь? Поехали, Так, поехали. далее у нас типа здесь картинка. Ты вниз пошел, дальше что у нас, какие разделы идут? Давай будем накидывать. Вот обычно они бывают вот такие, да, вот то, что ты писал, там главные новости галереи, ну ладно, Ну это да, я так это рубрики. представлял. То есть, Да, давай посмотрим, что обычно вот поступающим, обучающимся. Всё, так, здесь есть наука и инновации. Прикольно, кстати. Вот это цепляет, на самом деле. Ну, хочется посмотреть, что за наука и инновации здесь. По крайней мере, те, кто будут поступать, или те родители, которые будут там своих детей устраивать, им будет интересно увидеть, что вот здесь. Вот это все, типа, я бы превратил вот такие разделы, типа, как поступить. мгм. Обучающимся я бы вообще не стал вот это слово использовать, обучающимся. Типа, вместо того, что... Абитуриентам тоже не просто, Ну да, эти например. слова же никогда не использует молодежь. Типа, может быть, да, это будет нужный раздел, но вместо этого я бы сделал бы на сайте рубрики тех этих активностей и проектов внутри университета, которые могут привлечь. Допустим, будет вот такой блок. Мгм. Возьмем вот такой блок, и здесь у нас будет, допустим, там даже, ну, допустим, давай возьмем факультеты. А, Факультеты, так, сейчас расписание, что нужно тем, кто обучается. Это расписание Так. внеобразовательная какая-то деятельность, например, проекты. Мгм. Вообще, чтобы вы знали, тоже смотрите, у нас, вот, например, такой порядок: факультеты, расписание, проекты. Но сайтом интересуются три типа людей: те, кто уже учится, те, кто уже, ну, выпускается скоро, и те, кто хочет поступать. Это не говоря уже там о каких-то государственных структурах и так далее. Вот. И для каждого из них свой приоритет порядка вот этих блоков. И тут тоже целая дилемма начинается. Ты начинаешь думать, кому в первую очередь надо угодить. Если это студенты, то, соответственно, что для них интересно, ставишь в первую очередь, потому что листать до конца не все станут. Нужно их цеплять уже буквально с первых скринов. Если Нам, преподаватель, другой порядок и так далее. нам пишут, добавьте еще вкладку «Сведения об образовательной организации», она обязательно на главной странице. Ну, прям сведения об образовательной организации тоже, если прям надо написать именно в таком виде, я бы ее вообще в подвале маленькими буквами написал, чтобы просто угодить министерству, потому что это, ну, сама вот Но эта это вкладка, все равно главная страница, так что можешь в подвале, можешь не в ну, подвале. она такая не кликабельная за счет того, что название вообще такое неинтересное абсолютно. Сведения, ну, Мгм. кому эти сведения?
Это да, это все можно Оно внизу будет оставить. найдет. Оно главное, чтобы было. Главное, чтобы было, Да. как и Вот здесь ТПР. смотри, я как вижу, факультеты, студенты нужно там зайти, да, посмотреть, может быть, там расписание, какие-то проекты, видеолекции. Было прикольно, чтобы в университете были лекции записанные, да. Стримы, может быть, да, трансляции можно добавить сюда же. Всё. Обмен студентов, да, там, допустим, переезд. Тоже про это интересно узнать. И так, ну, если прям говорить, если прям начать так мечтать, мне бы интересно было развивать студенческий блог, да, допустим, вот чтобы студенты выражали свою свободу слова, могли высказываться, могли общаться с преподавателями, могли читать статьи. То есть там, ну, вот библиотека, кстати, давай библиотеку сюда добавим. Может, ты прям Библиотека. такую рубрику создашь и назовешь ее «Слово студенту» или И да, вот, что-нибудь. допустим, типа, ну, давай проект «Скажи», допустим. Так, ну, я обдумал эти моменты до того, как мы начнем это делать. Ну, вот прям так, чтобы чистовое какое-то название придумать, я не стал так делать. Смотри, у нас есть вот эти, мне кажется, главное, да? Даже трансляции можно в видеолекции перенести. Если Да. человек один раз так кликнет, он будет знать, что там можно и трансляцию посмотреть. Теперь давай где-то расположим вот это дело, но это не на тебе будет. Я просто буду придумывать контент, а ты располагай его так, чтобы это было прикольно и интересно. Так, давай думать, что с этим всем сделать. Для начала, ну, выровняем это все. Поэтому вообще, как ты смотришь на то, чтобы это все вот так вот, да, влево-вправо и какую-нибудь полоску здесь оформить прямую. Давай. Сейчас мы это сделаем криво-косо. Прикольно, кстати, но это все равно прикольно. По-швейцарски так. Ну, постараемся все это выравнивать. Так, факультет и, ну, конечно, расстояние между строчными. Вообще, чтобы все здесь было аккуратно, это все нужно в один блок вписывать. Чингис И Путиев. Мне кажется, у нас на эфире только не зрители говори думают, дизайнер. Только не по-моему, говори он дизайнер. он не дизайнер, он именно типа, ну, программист, типа верстальщик сайта был. Он пишет: "Времени на дизайна нет, я занят чисто добавлением инфы, которая постоянно должна обновляться". Так он же не Плюс я не дизайнер. Не, чувак, тебе вообще никаких вопросов нет. Это, ну, не твоя заслуга, так скажем, да, в кавычках, что сайт такой. То есть тебе, во-первых, не платили, чтобы ты там старался что-то делать, да. Во-вторых, тебе запретили, скорее всего, чтобы ты старался что-то делать. Тебе просто дали четкое ТЗ, и все, и ты там уже, ну, не разгуляешься. А мы, видишь, просто свободные художники, мы параллельной вселенной, как мог бы выглядеть и сайт НГУ, ну, типа тоже такой же небрежный, просто уже с нашей точки зрения скромный, так скажем. Мы не Чингис претендуем. Алыря. Да, Чингис Отлично. Патиев. Ага. Марков, что пришел на прямой эфир. Не подумай, что мы тут меняться пришли над тем, кто его делал, нет. Главное, чтобы просто посмотреть, что можно было бы сделать, да, и что было бы интересно публике, которая за нами следит, и студентам, может быть, тоже зайдут сюда, посмотрят. Чингис, мы на энтузиазме здесь сидим. Так Чисто что, на ну, энтузиазме, да, чисто. если бы нам надо было это прям делать по работе, то, конечно, за копейки мы бы тоже не стали напрягаться. Так что Да и ему не дают напрягаться, типа, ну, ему не дают делать то, что он хочет, понимаешь, да? То есть ему все это равно на нормально. экран приходит Работаешь, дядя какой-нибудь. да, Да. работаешь с государством, привыкни, ну, даже не привыкни, а сразу смирись с тем, что ты будешь просто руками. Здесь в твоей голове места, как говорится, нету. Это всегда, даже с клиентами, когда работаешь, вот ты можешь там быть самым крутым дизайнером на свете, если ты работаешь в типографии какой-нибудь, тебе придет какая-нибудь бабушка, захочет визитки, как бы ты ей не объяснял, что надо, а что не надо делать, бесполезно. В итоге вы все равно сделаете визитку такую, какую она видит, при том, что она будет ужасной. Это нормально, это естественно. Просто вот сложность нашей работы в том, что нам приходится с людьми работать, и не всегда это приятно. Не всегда это полезно для здоровья, так сказать. Так, сейчас мы размер подкинем. Я буду на глаз. Я в жизни так делаю. Я вообще Вот эти штуки, потерянный перфекционист. подожди. Но Нам говори. нужно... Адам, вот эти Да. штуки оставь.
Мы сюда Мгм. добавим вакансии и о нас. Мгм. А вот эти штуки у нас будут отдельными большими широкими такими блоками вот здесь. Типа, как это называется, слайдер. Мгм. Смотришь, здесь разместим. Ось, есть стрелочка, есть интересная такая вот. Почему бы Так, нам вот сюда возьмем её. тоже не сделать вот это вот? И что у нас Блин, тут? я рад, что вот чувак зашел. Как его звали? Чингис Батиев. Варкал, что пришел на стрим. Чингис, Всем я боялся, большой. что ты зайдешь, честно. Но не ты именно, а я боялся, что дизайнер зайдет и обидится. Ну, мне бы было бы обидно. Как бы я там не понимал, что ребята правильные вещи говорят, и мне было бы ну, кому будет приятно, когда его дизайн разносит в пух и прах. Хотя, да, тут ничего не поделаешь. Держись. Ну, в целом, да, Смотри, я зашел, я вам даже честно признаюсь, я зашел в правительственный сайт, думал, у них будет нормально, ну, типа, там же боятся, как бы, все с Москвы контролируется. Ну, вообще нет, все так же ужасно. Так что есть, то есть. Так, что у нас там идет дальше? Стрелки у тебя какие-то? Нет, нормально, показал, что кривые. Так, здесь у тебя будут, значит, картинки, да, перебираться? ну да, мы же сейчас wireframe только можем сделать. То есть, ну, если, Да, допустим, да. stand-up project, да, stand-up project, значит, студенты собираются, там выступают, не обязательно всегда юморной там должен быть контент, ну, просто стендап, типа, выступает, рассказывает про Окей. жизнь, там, какие-то ситуации, делится, ну, общается, короче, коммуницирует, развивает софт-скиллы, окей. Ну, им нужно будет идентику придумать, под эту идентику какие-то мероприятия нужно будет упаковывать в баннеры, баннеры будут вот здесь висеть. Вот чем, ну, тоже, мне кажется, прикольно, здесь можно заполнять, интересные вещи делать. Ну, это должен быть, типа, делать зав учебной части, по-моему, называется, или зав воспитательной деятельности, что-то такое. Вот если они этим займутся, было бы прикольно. Вот здесь, чтобы такая штука была, рубрики различные, стендап project. Вот этот проект, скажи, мне кажется, тоже должен быть типа отдельный. Это как, знаешь, типа ЖЖ студенческий. Там можно прям, ну там прям вообще много всего можно придумать. Это типа, знаешь, ты заходишь, у тебя прям отдельная типа, ну, страница. Здесь какие-нибудь теги. Сейчас. Или там тематики, да, допустим, вот так вот идут. И, ну, можно прям по тегам, по темам искать, можно по пользователям, там, ну, разные вещи можно придумать. Внутри этого проекта тоже какие-то конкурсы, там, чемпионаты, не знаю, устраивать, батлы, словесные, несловесные. То есть, ну, такие вещи там можно придумать и придумывать, на самом деле. Мне такие вещи, кстати, нравится придумывать. Если вдруг университет захочет нанять какое-то агентство креативное, то я бы, может быть, там Я что-то открыт, придумал. да, для ваших предложений. Ну, типа, если им нужен этот чувак, который никогда этим не занимался, но хотел бы, то я бы, наверное, поработал над этим. Чисто чтобы молодежи, ну, было интересно там учиться. Ну, чё нет, если ты горишь желанием, почему бы нет? Вообще, вот в индустрии, где я, например, работаю, да, игровая индустрия, там это прям Мгм. очень важно. Если команда сама прям не рвется делать конкретный проект, ни в коем случае ни за какие деньги их нельзя заставлять. Ни за какие. Они никогда в жизни тебе Что денег если не мы принесут, его, они сделают что-то ужасное. что если мы его одноцветным сделаем, Адам? Подряд? Ну, Допустим, да, фотку здесь. можно, можно. Просто мне все-таки хочется вот здесь что-то добавить. Но Мне это вот не этот цвет обязательно. понравился, вот этот бежевый такой немножко, да? Не знаю, как это Цвет советской назвать. техники. Хороший. Да, ну, он скорее Вот дэнди я цвет. вот Цвет не советской техники, а дэнди. Вот если дэнди посмотреть. Смотри, я окей, сейчас окей. прикол сделаю. Смотри, сейчас. У нас будет здесь, допустим, овал. Сейчас. Два овала. Ты сейчас прям поймешь, о чем я. Понял? То есть что, Джойстик, помнишь кнопочки этот? начал делать, да? Да, да, да. Понятный жест. Ты еще прополосуй Представь потом все скрытую. это тогда. Представь вот так Мгм. скрытую сделать, да, дизайн Ингушского университета. Чисто на приколе. Да. Вот, давай дальше вот здесь, если продолжить.
сути, вот, ну, то, что мы хотели, мы сделали. То есть, ну, вот, вся концепция лежит вот в этом. То Вот, есть wireframe, много пространства. Вот мы можем еще вот вот так этот вот. воздух вокруг, он очень сильно гонит глаза к элементу, который расположен в центре, да, если вот мы хотим, чтобы человек сюда прям уперся, нужно со всех сторон много воздуха сделать. И он неизбежно окажется здесь, по-любому. Если мы крупными слова напишем, такие крупные, да, вот, например, вот сейчас покажу вам, как это работает. Так, сейчас напишу так. Хороший пример, мне он нравится. Вот если я вам такое слово напишу, ну, вы наспор не сможете его не прочитать. То есть как бы вы ни Ну старались, да. ваш мозг его прочтет, даже если вы захотите избежать. И вот эти приемчики, они очень хорошо работают, и в веб-дизайне тоже, когда нам надо прям вот... Важно нам зацепить поступающих, и можно что-то вот такое, короткое слово, подгоняющее его, то, что он его увидит, это бесспорно, главное, чтобы он еще потом нажал на него, если это наш Мгм. клиент, так сказать. Вот, и такие приемы можно использовать вкупе с вот этим воздухом, да, у нас воздух, воздух, и когда мы крупно пишем вот эти наши надписи, их можно просто бегло прочитать. Я бы еще, конечно, чуть-чуть подраздвинул сверху, ну, межстрочное и между букв тоже. Если вы пишете большими буквами, лучше немножечко раздвигать их на 2-2,5%, чтобы... Иначе они в блоки превращаются. То есть мы сейчас, понятное дело, разглядываем, ну, во всяком случае, я разглядываю этот макет в уменьшенном виде. Если бы я зашел на полноценный сайт, да, я бы прям вот сходу прочитал бы эти слова, я бы никуда не смог деть. Обмен, библиотека, вакансий. А я это читаю очень медленно. Так что если меня На самом зацепил... деле, вот ты знаешь, вот современные сайты, они используют вот сейчас вот, ну, вот эти фоны, так скажем, да, вот эти светлые, чтобы никаких разделений. То есть мы могли бы сделать его так же, типа вот сейчас покажу. Угу. Мы Да-да. могли бы по тональности какой-то, да, еще разделение сделать. Вот сейчас вот, допустим, вот так, чуть-чуть, да. Но это нафиг не нужно на самом деле. Если у тебя хорошая типографика на сайте, то тебе это не нужно, потому что у тебя типографика сама показывает за счет вот этих отступов, за счет этих пространств, она сама Да. делит эти линии, создает. Это Действительно, очень важно. типографика вообще мощный инструмент. У меня есть занятие по типографике. Оно, прикинь, оно так раздулось. Я каждый раз на что-то привношу, что я уже за одно занятие не успеваю все рассказать, как бы я ни старался. Последний раз мне пришлось на 2 занятия его раскинуть. То есть А с там какого года просто ты вообще в фотошопе, вообще с дизайном дружишь? с 2002, С вот сколько, в тот 2002 года? момент А сколько тебе лет сейчас? Тебе уже 30 с чем-то же. 30 с чем-то, да, 30, 87 года я, 30, сколько там, 35, 35 лет. С 35. 2002 года, чувак, это 20 лет, 23 года. Ничего Да, себе. Photoshop тогда на дискете почти умещался, я помню, Да. тогда это было. Но видишь, что для меня, что было важно? Я все это время осваивал инструмент. Я даже, да, если там с юморком говорить, возможно, где-то его лучше, чем авторы этого фотошопа могу знать. Но вот эти принципы графического дизайна, что как на человека влияет. Вот это я позже начал понимать. И вообще следовало, конечно, в первую очередь эти вещи понимать. А инструмент – это уже второе. Дай человеку ручку, карандаш, бумагу, он должен там уметь правильную штуку сделать. И Photoshop ему только будет ускорять процесс, и все. Но если ты возьмешь человека, который вообще не понимает, в чем разница между одним шрифтом и другим, и он там прекрасно владеет фотошопом и так далее, он тебе ничего хорошего не сделает. Ну да. Я сейчас Давайте боюсь сейчас, дизайнера. давайте представим, как вот, так, сейчас, по-моему, здесь можно и посмотреть, как он будет выглядеть на весь экран. Вот Да, здесь на play нажимаешь. И... будет ли вам вообще, ну, зайти на новое? Вот вы зашли, Так.
увидите, типа, блин, на самом деле Helvetica — это очень красивый шрифт. Я вот реально с него поражаюсь, насколько можно было... Посмотри на этот шрифт. Вот я сейчас тут его демонстрирую. Хельветика очень Ну, красивый, очень кстати, крутой очень шрифт. ровный. Если Казалось среди бы, гротесков есть что-то ровное, то это вот как раз-таки Хельветика. казалось бы, мы взяли такой банальный шрифт, да, там не стали заходить на Paratype, там, да, сайт этих кириллических шрифтов. Просто взяли шрифт, Мгм. доступный для всех. Но он настолько крутой, что он, ну, с какого там года, да, с 40-х, с каких там лет, очень красиво смотрится. И вот вы зашли на этот сайт, смотрите, вот вы зашли, ну, ладно, логотип овальный оставили, чисто, Мгм. ну, не стебаться, а именно просто какую-то историю, чтобы оставить. Вот вы зашли, вот видите, факультет, расписание баз, проекты какие-то, ага, видеолекция, окей. Так, обмен, это типа, ну, в США там, ну, сейчас ты не полетишь, ну, в Казахстан, Японию, не знаю, где там. Учтите, что здесь, конечно, чуть-чуть бардак. Мы немножко грязно поработали. У нас межстрочный здесь не везде ровный, межбуквенный тоже все бардак. Мы просто взяли Не, я грязно все выровнял же здесь. накидали. Все Я равно выровнял, ты еще да. не выровнял, поверь мне, да, там работа Но само немало. расположение прикольно, да, вот то, что вот так Да, вот да, выбрано. оно работает. Видишь, ты домотал, все, тебя поймали, как говорится, схватили Мгм. за твое лицо, и ты будешь это читать. Вот. Вот и давай хотя бы один вот этот, сейчас попробуем хотя бы один, да, вот если вы... У меня идея что-то вот появилась внезапно. Может быть, хорошая, может нет. Что если соберем несколько человек, как-то разыграем курсы, не курсы, и я бы им про эти шрифты рассказал бы, то есть как с ними работать. Раз уж урок такой насыщенный, на который, я вам даже скажу, бывалые профессионалы приходят послушать, а мне есть что рассказать, и тем более без воды. Тем, кто работает с этими вещами, очень важно знать типографику и понимать ее. Я смотрел разные курсы насчет типографики, разные видео. Они очень плохо объясняют. На самом деле они не раскрывают всю суть. Мгм. Они просто говорят, вот этот шрифт с этим, бла-бла-бла, вот это вот все, но нужно прям вот основательно это все разложить. Только тогда ты вдруг ощущаешь вкус каждой буквы, и вдруг ты начинаешь понимать, как это все оказывается работает, как это все правильно разложить. Так, ты в длину будешь, да, писать? Ну, я бы не стал прям растягивать, может быть. Я просто смотрю, как его лучше здесь расположить, Ага, если вот, ну, здесь растянут такой баннер. Ну, типа одно из мероприятий, да, там взять вот так. окей. Еще после того, как вы все накидали, вот как мы сейчас делаем, да, в конце хорошим тоном будет, если вы по сетке все это подгоните. Подгоните. Почему подгоните? Потому что оно и так почти по сетке, но на глаз. А вот точная сетка вас избавит от вот этого глазомера. Вы просто придвинете все к сетке, к линиям, к направляющим, и у вас будет прям аккуратно, ровно. Все мы любим, когда все ровно, аккуратно. Особенно такие, как я, вообще там могут часами выравнивать что-то. Какую-то линию Так, такую сделать. для Короче, этого у что-то тебя будет есть уже понятно. У нас просто времени линии. типа вышло, но мы, в принципе, справились. То есть что было вот В здесь? целом, вот это начало, видишь, вот верхняя часть нашего сайта, да, овал, потом название и вот эти два списка. Вот если бы я делал этот сайт, я бы вот этот момент уже проделал бы, все, я бы успокоился, потому что я бы уже прям прочувствовал, куда дальше мне идти. Мне всего лишь надо было бы бросок сделать и добить вот эту историю. Все. А пока вот эта часть не готова, я А, реально мучаюсь, то есть когда я это не могу упорная нащупать. точка, да, такая? Да, это прям вот я сразу понял, в какую сторону двигаться. И теперь делай технику, как говорится. Мне Да. просто нужно дальше добить. Вот. У меня обычно вся моя работа упирается вот в две части. Это когда я должен все разложить. Например, если мне нужно старый сайт исправить, я должен все это разложить перед собой, но в такие небольшие кучки, да, как только что мы здесь показывали.
когда вы берете сайт и вот, Ислам, покажи, пожалуйста, вот этот скриншот, если тебе не трудно, Сейчас. скриншот сайта. Там же он лежит правее. Я Мгм. постараюсь объяснить, Сейчас. что я имею в виду. Так, вот. Смотрите, например, здесь у нас есть онлайн-прием заявлений абитуриентов и вопросы к приемной комиссии. И я считаю, что это все к поступающим относится. Я бы написал там поступающие. И, Как поступить? Что-то типа того. то Или есть просто для поступить. себя я их всех обозначил. И теперь я перекрашиваю вот эту надпись, которую я только что сделал. Я ей даю, скажем, красный цвет, например. И теперь с помощью тоже какого-нибудь красного квадрата, вот красный квадрат, я начинаю все это закрывать для себя, чтобы типа я это уже вычленил. Потом смотрю, Да. что здесь. Есть контакты, учебная деятельность, структура может быть. Вот эти вещи, например, синим квадратом начинают закрывать. Я понимаю, что все это относится к университету. И могу Ты назвать знаешь, пункт, например, назову тут этот есть пункт про университет. единственное, что здесь байтит, это вот полезная информация. Но если туда нажать, там нет полезной. Не А знаю для нету, кого, но нет. мне, если честно, она Здесь была вообще бесполезная информация. Потом, смотрите, у нас здесь есть блок новостей. Вот это первое, это же баннер про новости, правильно? Я правильно понимаю? А, Вот это все, это у нас наверное, новости. А что это еще? да. Почта России выпустила почтовое, бла-бла-бла, вот это вот все. Я это покрашу, скажем, под зеленый цвет. Потом про новости у нас еще есть последние новости, вот здесь вот блок. Его тоже зеленым делаю. И Мгм. выписываю для себя, здесь копирую вот этот текст, делаю его зеленым. Так, зеленый. И пишу новости. Так Я вот, понял, то когда у есть меня... ты Да, разделение я этих все это блоков. собираю в корзинки, я так это называю. Потом я стараюсь эти корзинки расположить по порядку. Думаю, что было бы важнее сначала поступающим или Мгм. сначала про новости сказать. Человек зашел на сайт, зачем он туда пришел? Зачем вообще чаще всего люди приходят на сайт какого-то университета? Как по мне, так чтобы поступить. Мало кто вообще новости... Вот если среди нас есть студенты, пусть напишут, часто ли они заходят на сайт своего учебного заведения, чтобы почитать там новостей. Мгм. Я думаю, ответ очевиден. И э, чаще всего люди заходят, я так думаю, конечно, но это еще исследование надо провести. Я думаю, что чаще всего заходят абитуриенты, которые хотят поступить, и их начинает интересовать, где здесь, какие экзамены сдать, кому в первую очередь подойти, кому во вторую, какие документы собрать. И вот, значит, я поставлю поступающие где-то наверх этот блок. И, соответственно, я буду уже с этим блоком работать. Тут я написал поступающие, но это не значит, что я напишу один пункт поступающий. Это значит для меня, что это будет целый блок какой-нибудь, вот здесь вот целый раздел. И там уже я Мгм. буду расставлять картинки нужные, расставлять приоритеты нужные. Приоритеты внутри приоритетов начинаются, то есть второй этап и так далее. И углубляешься дальше сколько надо. Проваливаться внутрь или нет, то есть делать какие-то подпункты под меню, это уже второй вопрос. И так далее. То Кстати, есть мне я вот сначала сейчас первый этап нужно как следует разложить все, что я вижу. А вы видите этот сайт здесь одним глазом, вы никогда в жизни, вот можете со мной поспорить, никогда в жизни невозможно понять, что здесь происходит одним взглядом. А сейчас такое время, что человек долго не хочет и не может читать. Ну, столько писанины везде, на каждом шагу. У нас в телефоне писанина, на дороге писанина, на сайтах столько текста. Люди хотят уже отдыхать, а если ты им даешь эту возможность, они только рады, они тебя за это полюбят. И если ты сделаешь вот такой вот сайт, где у тебя 2-3 списка, ну, 2-3 пункта здесь, 2-3 пункта здесь, и все при этом понятно, то, конечно, он прям вот спасибо тебе скажет где-то в глубине души дизайнеру этому, да, и тем, кто работал над этим сайтом. А если дальше, конечно, он может себе усложнять. То есть написано проекты, все, туда, пожалуйста, раскрывай этот пункт меню, заходи, там для тебя еще будет информация, если тебе нужны были какие-то проекты. Если тебе нужны были видеолекции, все там внутри. Главное, что мы на поверхность вытаскиваем минимум, буквально минимум. И увеличиваем этот минимум, раздуваем его, чтобы он был огромным, занимал много места почти, ну, относительно много места, да, вокруг воздух тоже должен быть. Вот.
от малого к большому. Обмануть это, конечно, громкое слово, да? Увлечь человека, чтобы он даже сам этого не заметил. Пригласить его, вовлечь его, чтобы он нажал и пошел, а потом уже одумался и увидел, что он в другом Верно. конце сайта Да. находится и вовсю читает там информацию. Вот. А когда мы видим вот такие сайты, конечно, человека голова болит. Он должен быть прям вот в отчаянии, чтобы сесть и разбираться здесь. Вот у него реально осталось 2 дня, чтобы хоть куда-нибудь поступить. И единственный вариант, куда он может поступить, это, например, Ингушский государственный университет. И вот он должен мучиться, но искать, где здесь нажать, что найти. Смотри, Дизайнер давай, пытается давай пару да, сайтов сейчас буквально дадим Чингизу. окей. Смотри, вот очень важно, мне кажется, здесь исправить размер вот этих, ну, шрифта, которые здесь, то есть, ну, здесь вот прям бегает все, да, то есть это у нас заглавными буквами, это у нас прописными буквами, это шрифт один, это шрифт другой размер. То же самое вот здесь, вот вопросы приемной комиссии, здесь вообще непонятно, что произошло. Ну, вот эти вещи обязательно надо исправить, это должно быть все вот, ну, если брать, вот даже можешь Чингис, зайти если вот в ты нас фигму. слышишь, действительно, вот эти моменты в первую очередь, не знаю, от кого это зависит, постарайся их почистить, сделать легко читаемыми и обведи их, подчеркни их как-то. Ну, сделай так, чтобы человек в первую очередь их увидел. Возможно, ему дальше ничего не надо будет. Потому что человек чаще всего, как я сказал, приходит за этим, а потом ничего, ну, идет везде, рыскает, рыскает, может находит, может нет и закрывает. Ему легче, ну, вот честное слово, большинству нашей республики легче будет приехать в этот университет и задать эти вопросы конкретно в какое-нибудь окно, чем посидеть на сайте 3-5 минут. Кто со мной не Плюс здесь согласен? использован шрифт Times New Roman. Вот от него тоже лучше отказаться, потому что он больше подходит, наверное, для печатных каких-то документов. Вот эти вот Знаешь засечки. почему? Да, засечки, они на пикселях очень сильно ребят и мешают читать, Мешает поэтому читать. гротески. Ну, шрифты без засечек и желательно с большой апертурой, с большим внутрибуквенным просветом, чтобы дышалось легко, чтобы вот это вот. Если я сейчас отойду, вот Ну, это все похоже на белый кубик, правильно? Так да, ведь? Белый квадрат. А так не должно да. быть. Мы должны здесь видеть решетку, но не квадрат ни в коем случае. Вот Квадрат вам плохо читается. фундаментальные знания типографики от Адама Костоева. Не, вот, ну, фон обязательно на белый, наверное, да, поменять, убрать вот это серое. Серое Мне нельзя, да, кажется, серое это это намного, грязь. да, привлекательно сделает сайт. Если Полоски вот надо эти будет можно брать, это синее тоже убери. Пускай весь сайт будет белый, ты можешь вот эти разделы сделать просто вот такие тонкие полоски, ну, будешь прописывать в коде, это вот просто вот такие полоски, выбираешь, не знаю, вот ну, здесь вот скажем, прям высоту это 2 пикселя. полоски а направляющие, они как направляющие Да. работают, чтобы сказать, вот здесь вот все, дальше следующее идет. Или читай сюда, или иди сюда. Вот как мы здесь сделали полоску, да, мы показали, что вот ты прочитал, теперь иди дальше по полоске и следующее. Вот дальше по коридору, как говорится, и следующий пункт и читай. Ну и человек так и сделает. Он практически вот заложник вот этого вот поведения, психологии этого поведения, психологии восприятия. Таким образом человека можно Вот прикинь, ввести. если бы в университете были вот такие мероприятия, как вот у нас фестивали были, то есть не мы это Ну, проводили, да, где-то там из-за гаража, а прямо в университете сами ребята там выступали бы, приглашали бы кого-то. Это на самом деле, ну, несложно это делать. Типа, мы ничего такого сверхъестественного не сделали. я думаю, нет. Странно Вот очень. мне так кажется, что я рассказываю элементарные вещи, хотя я понимаю, что это далеко не элементарные вещи для некоторых людей. Я-то уже, как говорится, собаку сел на этом и привык. Для некоторых это прям, может, сегодня какая-то истина открылась. Поэтому, А да, так этот действительно, сайт будет нормально выглядеть, даже вот если ты вот эти правки сделаешь, которые Адам сказал, на самом деле, ну, неплохо будет выглядеть. А так, ну, я не знаю, просто вот это все 2009-2010 год, там вот эти штуки. Если вы вспомните дизайн iOS, там Android, там тоже были вот такие штуки, там, блин, это все прям использовалось, толстые линии, градиенты даже где-то были. А,
Это прям все очень быстро менялось, потому что дизайн прогрессирует. Теперь вот все стараются больше свободы, больше пространства, короче, типа такое либеральное мышление, так скажем, во всем. И в дизайне тоже Интересно. прослеживается. Ислам, можешь открыть этот сайт, ну, у себя, показать его, и там внизу, видишь, старая версия сайта написана под иконками соцсетей. И чтобы Так, сейчас. слабонервным прошу не смотреть, как говорится. Сейчас откроем. Так. Там сам внизу есть старая версия. Я честно думал, Старая что это версия старая сайта. версия сайта. Нажимаем? Я долго думал. Нажимаю, я готов. О, господи, это же О, какого года, интересно? это да. Это прям старая Да. версия сайта, получается. Посмотри здесь, какие Это баннеры. очень странно. Это Я ужас. помню, за эти баннеры Если ты чуваки сейчас... прям бабки брали жестко. Это же гифки, да, типа? Да. Офигеть. Если ты рядом откроешь сайт Berka.ru, то ты увидишь, что они очень похожи. Вот в плане вот этих всяких гифок, сайтом? мигающих. Ну вот, да, вот эта эстетика конца 90-х, начала нулевых. Вот эти Ну, я всякие думаю, следующий мигающие. сайт как раз-таки... Тебя, вот это по-моему, должен- отблок стоит, да, все понятно. Если ты отблок выключишь, что всякое повыскакивает. Блин, я не хочу сейчас Вот. там выскочить еще какая-то новость. Конечно, не Лучше не на Твиче, надо. но... да. Да он и так плохо выглядит. Сколько здесь отблок поработал. Посмотри, как он... Блин, это просто жесть. Ну, чувак, вот, ну, как фотки загрузил, конечно, они вот так и здесь и отображаются. Да. Но главное, что работает. Объясняй людям, не объясняй. Авито у нас не прижилось. Люди вот сидят на этом сайте почему-то. Вот это вообще зачем информация, не пойму. Пользователи, зачем Вот им? зачем? Зачем мне знать, кто в онлайне? Это что, Ну, социальная сеть? это типа old school, знаешь, раньше форумы, когда были, типа вот на сайте там Аль-Сахим, и ты такой, о, Аль-Сахим, Это здание, было. да? Это Ты форумы, да, окей. Ты обрадовался. их там всех знал поименно. Здесь зачем тебе эти люди вообще? Я не понимаю. Прикол. Зачем мне видеть, сколько онлайн и сколько оффлайн? Напишите большую такую цифру, пожалуйста, если меня слышат. И berka.ru тоже. Давай по ним тоже пройдемся, пару слов. Berka.ru. Да. Вот если вывести сюда где-нибудь красивую цифру, вот та самая цифра, видишь, 13, сколько здесь? 130 тысяч с половиной объявлений. Вот где-нибудь поставьте эту большую цифру, ну это же прям самый смак. Заходишь, berka.ru, у нас уже 130 тысяч объявлений. Вот эти громкие цифры, знаешь, которые просто тебя обескураживают. Потом, если тебе надо сказать, сколько сейчас человек в онлайне, здесь написано онлайн всего 319 и гостей 217. Собери их всех вместе, получится у тебя 500 с копейками там. И скажи, 500 человек прямо сейчас в онлайне. Вот. И человек подумает, ого-го, какой крутой сайт, я должен здесь объявление закинуть. Или я должен здесь ноутбук найти для себя, да? Вот такие вещи. А тут прям бардак. Какие-то теги должны быть более крупными, вытащенными на отдельные. Что люди чаще всего ищут? Телефоны, недвижимость. Их можно вытащить как-то вот получше. Жалко, здесь нет старой версии сайта. Я боюсь представить себе. В интернет-архиве, может быть, есть, но лучше нам не видеть это. Лучше не вспоминать эти времена. Потом доступно в Google Play и доступно в App Store. Вот за это респект, конечно. В App Store попасть... Не каждый дизайнер может до App Store дойти, честно говоря. Это очень тяжело. Berka.ru там тоже. Ну, конечно, вот видите, беда у нас. Что ни возьми, любой. Давай поставь сайт правительства. Не, мы сейчас должны уже закругляться, Адам. Тем более до правительства лучше... Это лучше не в прямом эфире уже. Не, ну мы же наоборот лучше для них хотим сделать все-таки, раз у них есть сайт.
Когда ты запустить. хочешь Работал, кому-то всё. сделать добро, ожидаешь, что тебе сделают зло. Это обычная практика жизни. А давайте закругляться. Я вот думал, как бы нам призы какие-то разыграть, может быть. У нас, смотрите, у нас те, кто подпишется на Солва, да, у нас среди подписчиков в пятницу будет розыгрыш коврика с подсветкой. Ну, для мышки такой большой коврик. И мышка там будет Logitech G102, по-моему. И можно еще что-то сегодня, типа, разыграть. Но и мне хотелось, чтобы накидали идеи, типа, что должно быть в университете. Но сегодня что-то никто, я здесь особо не увидел. Давайте еще раз просмотрим. Так. Ну да, здесь Ислам, никто я как особо идей не сказал, написал. если вдруг что, можешь разыграть тоже урок по типографике. Я прям бесплатно готов. Даже если только один человек будет, я чисто для него Да, выделю время. блин, Как если бы к сегодня. нам Хочу. заходили, ожидая подарки в виде уроков, это была бы сказка. Не знаю, Люди не зашли, знаю. Может ожидая быть. всякие приколюхи, типа пауэрбэнков, там еще чего-то. Сайт университета должен быть простым, пишет Адам Мальсагов. Ну да, мы сделали простой сайт, в принципе, да. Конечно. Куда Посмотрим. проще, скажи мне. Куда еще Вот, проще? Проще некуда. логотип какой-то. Ну, давай так. Все, кто это видео посмотрит, да, вот до, там, допустим, до следующего понедельника. Пишите в комментариях свои идеи, что должно быть в университете, какие проекты вы бы хотели видеть в университете. Не обязательно они должны быть связаны с образованием, да, напрямую. Это могут быть вот там типа проекты, вот как этот фестиваль, да, в IT, который мы проводим, стендап-проект, может быть, там клуб мертвых поэтов, что угодно, пускай это поэтические какие-то вещи. Может быть, клуб дизайнеров, да, веб-дизайнеров, графических дизайнеров, клуб иллюстраторов. То есть, что можно реализовывать в университете, на базе университета, да, используя их оборудование, их помещение, их ресурс, где можно обратиться, да, к студентам, позвать их. Допустим, когда ты в университет устраиваешься, да, допустим, ты там умел что-то рисовать. Ну, сидел, пока там пара идет, ты там кубики сидишь, рисуешь, да, в 3D, в тетрадке. Может быть, ты пойдешь в этот клуб иллюстраторов и на базе него там, ну, вырастешь намного там сильнее, будешь там на 4 курсе уже на каких-то конкурсах участвовать. Или там стены разрисовывать по заказу там мэрии. Был, кстати, такой конкурс, по-моему. Что-то он заглох. В общем, если просто говорить, Ислам, давай я перефразирую. Мгм. Что бы вы хотели увидеть на сайте университета, что можно было бы там действительно реализовать? Ну, чтобы там оно было. Вот И так что вот. сделало бы его молодежным, именно интересным Ну, так молодежи. это и будет то же самое, да? У нас смотрит в основном молодежь, и вот если они Ну да. скажут, что бы они хотели увидеть, я думаю, сайт станет молодежным. Да, и мы можем разыграть что-нибудь из 90-х, кстати, вот раз мы сегодня заговорили. Я даже скажу, Малиновые что... пиджаки есть у нас? Не, мы Чтобы разыграем это... очень необычную вещь. Я сейчас тебе покажу ее. Я уже заготавливал как бы подарочки. Сейчас тебе покажу. Я ее нашел на Я думал, Озоне. ты пиджаки будешь фабричные разыгрывать. Из Нет. 90-х. Это, кстати, такой limited edition, скажем. Сейчас я вам покажу. Мне кажется, всем понравится. Особенно айтишникам. Какая мышь? Смотри. О, чувак, я тоже Прикинь? хочу. Это прям, ну, прикольная вещь, да? Просто даже для интерьера ты ее поставишь, тебе за компом интересно будет посидеть. Ты можешь даже, ну, не обязательно и работать, говорят, к ней привыкать надо. Но просто то, что она у тебя там лежит на полке или там на столе, то уже как-то тебя вдохновляет там, да, поработать там, над дизайном посидеть, над программированием. В общем, вот Вот, эту мышь кстати, разыграем. дизайн нашего сайта, да, как раз. Да. Какой сайт, такая мышь, как говорится. Вот это, видишь, у меня Стопудово просто... говорит. Ну да, мне просто в голову пришло, типа, давай вот это разыграем. Я готовил несколько подарков, ну, не на этот, типа, день, а вообще несколько подарков на разные дни. И я думаю, вот этот подарок можно вот приурочить к этому как раз-таки сайту. Поэтому дерзайте. Самая интересная идея, которая будет в комментариях под этим YouTube-видео, получит вот эту мышь.
Только постарайтесь ее именно придумать, а не просто сидеть искать там. Потому что мы много где искали, нормальных идей так и не нашли. Может, у вас получится, но было бы интересно, чтобы это было что-то молодежное, что можно сделать в Ингушетии, да, разрешенное исламом, так скажем. И можно реализовать, то есть предложить прям сегодня пойти и сказать, ректор, ну, там, можно вот это сделать. Так, всем баркал, кто был, подписывайтесь на Солва, на интернет, ставьте лайки под видео. Что-то люди смотрят видео на YouTube-канале интернета, а лайки не ставят. Хорошо хоть подписываются, ну и то за это спасибо. Как говорится, Дауресов, всем, кто был с нами. Адам, есть что добавить? Нет, вроде тоже, да. Всем большое спасибо за то, что время уделили. Для нас, для меня лично это много значит, когда человек на образовательном видео теряет какое-то время. Мне это уже о многом говорит об этом человеке. Хотя он мог в это же время смотреть какие-нибудь бессмысленные ролики. Да. Так что все, Ислам, говори. Да. Все, ассаламу алейкум, везде Дауресов, всем, кто пришел. Салам алейкум. Заканчиваем.